Так, отчет за сегодня, пятница. Арочку сложил, закатал. Это ж красные подпорки, они потом уберутся. Вот эта опалубка снимется, а сейчас она держится. Ну и вот здесь определился с высотой, вот это уже последняя будет. А дальше камин пойдет вверх, здесь пойдет вверх, та стенка уже все, и это вверх пойдет. И где-то там завершение будет. Ага, с той стороны сделал дверку. Вот какая дверка непоганая. На коптилку. Открывается. Короче, там арматура, крючки вешать. Ну, с этой стороны вот эта стенка пойдет.